Ali imamo i tu čast da ovog jutra sa nama u studiju bude gospodin Gun Ajurzana. Gun Ajurzan. I Marijana Grbić, prevodilac. Dobro jutro. Legenda o šamanu. Evo, odmah prvo pitanje, šta je to šaman, da tačno bude nam jasno? Što tako je šaman? Prvi zapros. Но само слово шаман от древнего манчжурского языка. Сама речь шаман потече от старого древнего манчжурского языка, из того языка. На монгольском языке это двух словах «бол» и «царин». Бо и царин на монгольском. Да, да. Состоит се на монгольском языку из двею речи «бо» и ne mogu da ponovim tu mongolsku reč. Šamanskom mirovizrenje šitajca miri suštuju tva mira. U šamanskom pogledu na svet smatra se da postoje dva sveta. Mi živio, a mir je sunce. Mi živimo u svetu pod suncem. A rijatom suštuju mir temnoti. A naporedo postoji i svet u tami, svet tame. A mir i temnoti, život duha. A u svetu tame žive duhovi. A tam granica, uopšte nevazmožno pronikati nešto. A granica je takva da se ne može premeštati iz jednog u drugi svet. Но есть очень сильные, очень интеллектуальные духи. Али постои веома снажни, веома интеллектуални духови. Эти духи могут свободно проникать. Кои могут свободно да се кречу из едно во други свет. А эти духи избирают кого-то, чтобы он стал его информатором. И ти духови одаберу некога, nekog čoveka, da taj čovek postane njihov informator. A eti informatori nazivaju se šamani. I ti informatori se zapravo zovu šamani. A gdje šamanov ne suštuju buduće, prošle ili uopšte ponijetje vremeni i prostranstva. I zapravo šamane ne postoje pojmovi prošlosti, budućnosti, uopšte ovo osjećanje vremena koje mi imamo ne postoji. Если вы встретитесь с настоящим шаманом, вы можете спросить, что будет в будущем, что было в глубоком прошлом, или что случалось с вами в предыдущих жизнях. Значит, когда бы вы встретили правого шамана, могли бы вы да га питате, что будет быть в будущности, что се događало в далекой-далекой прошлости, вообще все, что... sve biste mogli da ga pitati i on mogu da vam kaže. On ima odgovor. Legenda o šamanu, to znači da ih više nema ili možemo još da ih sretnemo negdje? Sam nazvanje knjige je Legenda šamanje. To znači što ih uže boljše njet ili što išo možemo ih sretiti. Da. Jesu takoj smisli. Da, postoji. Ima smisl. Da. В этом романе главный герой, на мой взгляд, настоящий, но неповторимый шаман. В этом романе главный юнак е прави, али по моему мнению неповторимый шаман. А в конце романа он умирает. На краю романа он умирает. Таким образом он становится легендой. И на тай начин, так и постает легенда. Если не только дело не только о шамане, а это касается каждого. Мы, когда мы умираем, после нашей смерти будет какая-то легенда. За то, что се обычно так, да тек после смерти человека, когда умремо, онда се устали легенда. Когда су питање legende o šamanima, s obzirom na to da to nije deo naše kulture, ne znamo toliko, koliko se poštoje ta kultura kod vas. To je, a šamanak u nas malo znaju, vaše, i petom vapros, naskoljka u vas živa, eto, živjot, eto, tradicija šamana? Šamanizam
самая древняя форма религии человечества? Najstarija forma je u stvari šamanizam, najstarija forma religije. A kada pojavili se novije, nastojašije religije, religiozne teorije, a každje raz šamanizam trpio utari od sa strane etika? I svaki put kad bi se pojavila neka nova religija, to je za šamanizam bio udarac. Поскольку шаманизм примитивнее, поэтому чувствуется немножко наивности. Эти теоретически подготовленные религии были более сильными. Пошто шаманизм примитивнее религия, примитивнее верование, а все религии, которые су настали, имали су неку онако интеллектуальную poziciju i zato je šamanizam trpeo mnogo udara. Eti udari bili sa strane, na primjer, Mongolije, sa strane budizma. I ti udarci su prvo u Mongoliji bili od strane budizma. A u sredi Burjatah sa strane hrišćanstva. A u Burjati, gde se među Burjatima se događa ovaj roman, od strane hrišćanstva. A potom 20. veke sa strane komunističke. A kasnije u 20. veku i od strane komunizma. Da li knjiga prati život jednog šamana ili više događa? U čemu se tačno radi? Da li biste, da, mogli bi objasniti o čem točno ide reč o romanu, ta knjiga o abadnom šamanu ili vopšte kakve linije jeste? Это действие современное. Это современная радня в роману. Обычный монгольский молодой человек. Обычный монгольский младич. Путешествует на Ольхон, остров Байкала. Одлази на остров Ольхон в Байкальском езеру. Там он случайно встречается с этим шаманом. И тут случайно встреча шамана. Сам он вообще не верил, шаманизм, вообще он не религиозный человек. Что млад человек, который вообще не веровал в шаманизм. Но этот шаман изменил его внутренний мир. Али тай шаман е променил его внутренний свет. А человек каким образом меняется каким образом совсем изменяется его внутренний мир. А я хотел все это показать. Тай младич се, до кое мере се меня него внутренний свет и до кое мере се он вообще меня, то сам у ствари хотел да покажем у своем роману. И я, конечно, для своего романа использовал многие легенды, шаманские легенды и еще многие... Наравно, ту сам уткал у роман многие шаманские легенды, вообще многие монгольские легенды. И я сам встречался с несколькими шаманами. И я и сада с общим со шаманами. И там, здесь есть мой личный экспириенс и еще мой личный опыт. То е у роману е у великой мере и мое личное искусство. И я работал как, во-первых, как писатель, во-вторых, как любитель шаманизма. I ja sam prvenstveno ovde kao pisac, ali i kao ljubitelj šamanizma. Inakle ja čustvao si da ja sam stao šaman. Da, i daj sad osjećam se kako sam i sam postao šaman. A otkud u Srbiji i kako ste došli na ideje da dođete kod nas na naš sajam? Da, kako je bil se roman u Srbiji, kakim obrazom bi okazali zdjesi? Наш приводчик и еще редактор, тоже участвуя в этом проекте, они приводили с русского языка. Значит, преводилец ове книги и все, мы смо се заинтересовали за монгольскую книжевность, преводимо с русского языка. А сербский язык сейчас является седьмым языком, на который
A Provicion je ta... A srpski je sedmi jezik na koji je ovaj roman preveden. Kažete nas, pošto lično znate i uneli ste svoja iskustva lično u tu knjigu, da li šaman može da se nauči i da se postane ili je to prosto određeno sudbinom ko će da bude? Znači, to je prosto sljedeće. Kakvi šitajci na osnovanju ličnog opeta, možda li šamanom, možete češće šamanom stati, naučiti se biti šamanom, ili je to prosto dar i nevozmožno naučiti se? Da, je to očin važan vopros. To je vrlo važno pitanje. Potomu što šamanom stanoviti se невозможно. Немогуче е постати шаман. Потому што суть мировизрение, шаманского мировизрения – это духе, который обитает весь мир безгранично. Зато што е суштина шаманизма се состои в духу кој постои безгранично, без ограничење. Если тот интеллектуальный дух не выбирает, on ne može stati šamanom. Ako vas taj intelektualni duh ne odabere, ne možete postati šaman. Mongolije možno srećati se s mnogimi šamanami, koji na samom djeti nisu šamani, prosto aktori. U Mongoliji možete sresti mnogo onih koji se izdaju za šamane, ali nisu šamani, oni su prosto glumci. Как в всех отраслях общества, настоящих всегда мало. А как и в всем областям общественного живота, правых шамана и очень мало. Хвала вам. Хвала вам найлепше и желим вам успех с книгом у Сербии. Спасибо большое, я желаю успеха. Хвала. Хвала, что ты были наш гость.